Ну и всем привет, ребят, с вами я, Даня, и сегодня мы посмотрим Дашу путешественницу и животное. Погнали! Дай порулить, новую тачку разбил. Привет, я Даша, а это животное. Вы слышали? Это же наш старый друг Тарантас. Давайте подойдем поздороваемся. Здорово, давно не виделись. Покатаю бесплатно. Я Тарантаса знаю давно, так что никакая это не ловушка. Иди, садись. Машину разбил, теперь только на поезде будем кататься. Давай, Тарантас, стартуем. Ладно. То есть Тарантас их обманул? Они едут в ад бесплатно? Я бы на это не согласился 100%. Классный музон. Тарантас, потише, мы никуда не торопимся. Стой! Ты сейчас макаку угробишь. Ой-ой. Кажись, с ним что-то не так. Животное, ты только держись. Похоже, нам с***ец. Тарантас опять забыл таблетки принять. Давай, животное, не упади там главное. Может, в рюкзаке есть что-нибудь, что поможет нам? Даша и животное попали в сложную ситуацию. Как Согласен. думаете, что им поможет? Ярчик? Эх, Даша, земля тебе пухом. Вы что, прикалываетесь? Это что за фигня? Ай, больно вообще-то. И что это за место? А это вы узнаете в следующей серии. Ладно, погнали к следующей серии. Привет, я Даша, а это животное, и мы в аду. Как видите, за месяц мы тут немного обжились. И я вам скажу, здесь не так уж и плохо. Здесь горячие ванны, бесплатный массаж. Кстати, очень расслабляет. И всякие вкусные деликатесы. Единственное, крики ночью мешают спать. И чуть не забыла. Мы нашли эту штуку. Здесь даже инструкция есть. Тут написано, нужно собрать 5 камней, чтобы активировать портал. И, похоже, это единственный вариант, как выбраться отсюда. Ну что, давайте отправимся на поиски этих камней. Let's go! Погнали. Ой. Смотри, животное, это то, что нам нужно. Давай, иди. Да не бойся. Если достанешь камень, я тебе дам шоколадку. У меня как раз в рюкзаке одна завалялась. Посмотреть не надо, ты упадешь.
А если не получится, то придется новую мартышку искать. Башмачок, не бойся. Будешь больше орать, больше неприятностей будет. Давай, камень доставай. Давай. Все, молодец. Молодец! Это как-то даже легко было. Башмачок разозлился за шоколадку. Ой. Кто это такой? Кто это такой? Осьминог? Ну это и так было понятно. Электрический осьминог, значит, да? Понятно. Вот это да! Даже бежит как Соник. Башмачок не знаю, как кто. Вот это классный музон. Может, в рюкзаке есть что-нибудь, что поможет нам? Да сейчас вообще не до рюкзака. Даша и животное попали в сложную ситуацию. Как Согласен. думаете, что им поможет? Мука, наверное, чтобы его ослепить. Да? Я угадал. Это дымовая завеса. Мука, это дымовая завеса. Тут Вроде пронесло. Дай башмачок, ставь. Бам. Поздравляю, мы на один шаг ближе, чтобы выбраться из ада. У нас была сегодня интересная прогулка. Напишите в комментариях, что понравилось вам больше всего. Ну ладно, погнали к следующей серии. Это тут башмачок, ты куда залез? Башмачок. Ай, башмачок, как обычно. Привет, я Даша, а это животное. Мы нашли еще один камень. Давайте попробуем его забрать. Давай, башмачок, у тебя получится. Ой, Какого черта вам нужно? Извините, дайте, пожалуйста, этот камень. Он нам очень нужен. А если не отдаст, то макака его быстро на щепки порвет. Хорошо, только дайте что-нибудь ценное взамен. Что-нибудь ценное? О, я придумала. Да не волнуйся ты башмачок, так. ты как-то хочешь... Вот, даже лучше стало. Ты думаешь, облезлого хвоста хватит? Ну ладно. Чё? Ты, оказывается, лысая? Чего вы смотрите так? А я думала, ты знаешь. Этого достаточно. Держи. О. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Да не переживай. Ночью, когда он будет спать, заберем парик и хвост. Животное, ты слышал? Похоже, жулик где-то рядом. Этот противный лис пытается украсть камень. Если Да, вы его он сзади. увидите, то кричите «Жулик!». Жулик, блин. Да ты чё, Вы видите лиса? Где он? Да. Нам нужна ваша помощь. Скажите «Жулик, не воруй!». Жулик, не воруй. Жулик, не воруй. О нет, жулик забрал камень. Не помогло. Это Надо- все из-за тебя. Ну что, было так сложно сказать «Жулик, не воруй»? Я уже Ладно, говорил. повезет в следующий раз. У нас была сегодня интересная прогулка. Напишите в комментариях, что понравилось вам больше всего.
Ну и ладно, ребята. И всем пока-пока. Пока.